Тише. А он хорош. Ему нужно имя. Нобу, верный спутник. Твоего дядю держат внутри. Стены высокие, не перелезть. Надо отвлечь охрану и проскользнуть внутрь. Нет, мы войдем через главные ворота. Хотун-хан предал огню наших лучших мечников, унизил моего дядю, убил воинов Цусимы. Я отплачу за его милости. Повторив ошибки, которые погубили твоих друзей? Монголы только того и ждут. Но на этот раз я ударю первым. Я их прикончу. Жди здесь. Пришел за господином Симурой. Юмхиге самурай. Я пришел за господином Симурой. Будто удивлена. Что там за шум? Не знаю, но я уже такое видел. Come on, come on, come on.
Хочешь, бери! Осторожно! Вперед! Отступать нельзя! Дальше идти нельзя. Я должен. Возвращайся. Одна? Готовь нам путь. Когда я найду дядю, уходить будем быстро. Буду ждать с лошадьми. Хорошо. Если я не вернусь, то скачи в лес. Сразимся! Эльдей, ощеглядь! Самурай! Ah!
Син Сакай! Племянник господина Симуры! Я пришел отомстить за него. Фин! Твой дядя так много рассказал мне про тебя, Дзин Сакай. И сейчас его главный любимец будет умолять на коленях принять его в услужение. Фин! Твой час пробил, Дзин Сакай. Иди сюда, птень. Твой дядя смотрит. Сдавайся, Сакай. Я тебя убью! Довольно. Сдавайся. Покажи дяде, как легко можно решить все миром. Ты будешь жить. Я не смог. Снова. Отец. Фин. Помоги. Пусть смерть твоя украсит все живое. Молодой господин, пора.